Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Телец. Таро прогноз на декаду на 10 дней с 1 по 10 сентября. Давайте узнаем, что подскажут карты. А я хочу от себя добавить, сентябрь месяц– это трудовой месяц в целом. Но это не просто, когда мы пашем до 7 пота. Вовсе нет. Здесь еще есть такая маленькая тонкость, скажем так. Это проработка нашей уязвимости. Уязвимость– это то, о чем мы никому не расскажем. Это какая-то болевая точка в нашей душе, определенный триггер, из-за которого, может быть, у нас не получается осуществить какой-то проект. Или когда мы уделяем внимание чему-то одному, а не видим рядом другие возможности. Это, может быть, и касается отношений, у кого-то и так может быть. То есть у каждого ведь свои какие-то переживания. Именно эмоции, да, нам говорят проработать. Вот, видимо, и вам. Но, видимо, оттолкнемся от того, что раз мы говорим о каком-то триггере, или когда мы смотрим собственной тенью в глаза, а, такой вот откровенный разговор с самим собой. Есть все-таки в вашей жизни какая-то путаница. Человек, и у нас сегодня колода 78 дверей, открыты двери или закрыты, принципиальное значение имеет. Ну и каков ключ, понятно, да? Так вот у нас человек, который даже непонятно, открывает он грот или наоборот закрывает. То есть вот есть такие нюансы. Вот и вы будете, скорее всего, причесывать свое окружение или что-то передумывать. А почему? А потому что, может быть, и жизнь заставляет пересчитать что-то в плане финансов, в материальном плане. Вам вынуждена, может быть, вас история вашей судьбы, жизни подводит к такому итогу, когда себя приходится сохранять больше. Или вам хочется свой план осуществить, нежели какие-то хотелочки других. Ну, удовлетворять, может быть, и так. И это ведь может быть кто-то из близких, это может быть люди, которым вы помогали. Но есть такой момент, очень тонкий нюанс, когда и это сделать, может быть, будет не так просто, но сделать будет необходимо. Одним словом, перед кем вы откроете эти двери, а перед кем вы их будете, может быть, красиво, элегантно закрывать. Такого я не исключаю. Это можно, эту фразу переложить на любую сферу жизни. Даже если на работу. Мы говорим работа, проект, может быть, новый вид занятости. Чему вы отдадите предпочтение, а чему нет? Вот, наверное, снова этого. Но вокруг приготовьтесь к тому, что будет очень много информации, вас могут уговаривать. По 7 жезлов на нас все время пытаются воздействовать. Вот, видимо, 10 дней сентября будут достаточно активны в плане общения, ну и того, что люди говорят. Итак, смотрим. И первые 3 карты, 3 знака судьбы или ключевые главные события первой декады месяца, 10 дней. И первый знак судьбы, второй знак судьбы. Это как подсказка такая, третий знак судьбы. И мы откроем эти карты в самом конце. А в начале, вот мы сейчас продолжим, выложим наш расклад. Что прояснится для вас, мои дорогие тельцы? Что уйдет, а что придет взамен? И по основным сферам жизни. Личная жизнь, давайте с этого начнем. Финансы и ваши достижения, дела, работа, бизнес, у кого-то учеба, у кого-то документы. Итак, так что ж там будет у вас проясняться? Какая-то пауза, какая-то задержка. Здесь, знаете, карта, конечно, об ожидании или о том, что ничего не меняется. Значит, будет где-то проясняться вопрос, почему это ничего не меняется. И опять же, это будет где-то сопоставимо с тем, что вы будете делать выводы. Буду я ждать что-то или кого-то или нет. Может быть по этой карте, что для осуществления вашего плана вам нужен документ, а документам приходится подождать. Но это имеется в виду, я часто говорю об этом, регламент. Вот под этим словом я подразумеваю, когда мы эти сроки изменить не можем. Они установлены помимо нашего желания или воли. Ну, тогда вам придется, может быть, делить, да? Одно дело – это мое ожидание, вот я сижу и жду. Или сегодня плохо, а завтра будет хорошо. Ну, хотя это не очень вам свойственно. Ну, мало ли, мы все разные. Надежды, говорят, надежда умирает последней. Ну, вот, может быть, этот триггер – это ваша надежда, мои дорогие.
когда мы все время что-то ждем, ждем, но телец может долго ждать. Вы можете быть долгое время упорными, вы вообще надежные люди. Тут для вас может быть и сложновато что-то менять, потому что, ну, особенно когда вы что-либо отстраивали длительное время. А вот примите во внимание, что Уран в Близнецах, а у вас это во втором доме гороскопа. И какая-то финансовая ситуация, у нас финансовая карта. Как будто либо деньги задерживаются, либо какое-то не то количество, либо и еще нужно как подождать какой-то успех. Но вот тонкий очень нюанс, готовы ли вы, это целесообразно или нет. Вот, наверное, такие основные вопросы, они у вас будут проясняться. Или чем вы будете заниматься. Но это все равно связано с каким-то ожиданием. Может быть, это и касается какой-то переписки с конкретным человеком. Тогда или документ, который вам отправили, ну, может быть, по почте, какая-то инстанция. И уже все сроки вышли, а документа нет. Вот вы тоже будете прояснять, куда он делся. Вот и такой момент тоже может быть. Или по работе даже обещал вам что-то руководитель. И вот это обещание, оно там нескончаемые века длится. И вам тоже нужно разобраться. Может быть, такой дипломатичный диалог спросить. А вот помните, у нас был такой разговор, как дела обстоят? Это, может быть, что-то изменилось? Ну, найти одним словом какой-то тонкий подход, чтобы не обострить обстановку и явно завершать пустое ожидание. Вот тут вы будете что-то сами прояснять. Хотя я могу предположить, что вы и получите какую-то подсказку. Может быть, это как внутренний инсайт, а может быть, вы буквально получите какое-то извещение или вы получите письмо. Я не исключаю также, что, знаете, у кого-то могут быть прояснены такие моменты, когда вы ждали человека. Появится, не появится. Война идет вокруг, мои дорогие, меня смотрят люди из разных стран. Люди пропадают без вести. Правда, я должна это озвучить. У вас вот именно в этом положении, что прояснится, что с человеком, да, то я могу предположить, пусть не именно человек объявится, может быть, это о нем вы что-то узнаете, или пусть это даже у кого-то личная история, вы тоже можете что-то узнать окончательно. Тут именно с каким-то ожиданием бесполезным. Ну и опять же делим на два, если это регламент. То есть тут промаха быть не должно. Ну вот такие моменты вы будете для себя окончательно, ну, ясность туда вносить, в эти сферы жизни. Что идет, мои дорогие тельцы? Вот и пусть уходит пятерка пентаклей. Всегда недостаток, любая пятерка, мои дорогие тельцы. И тут два основных момента. Недопонимание – раз, недостаток денег – два. Поэтому какую-то ситуацию финансовую, может быть, вы так будете менять. Или менять свою стратегию, тактику. Здесь и мы вообще спросили, уйдет. Может быть, я такое допускаю, уходит как какая-то статья расходов, вы от чего-то откажетесь. Может быть, вы откажетесь от людей, которых вас не понимают, или которым вы помогали, и эта помощь была достаточно длительная, и вы могли чувствовать, ну, я уже дошла до какого-то предела или дошел, мне сейчас нужно, ну, кардинально пересмотреть очень важные составляющие моей собственной жизни. И вы знаете, кому-то это правда может тоже не понравиться, очень личностно человек воспринимает, а вы-то тоже можете быть в такой ситуации, когда, а по-другому вы уже не можете. И если раньше вас можно было уговорить, а вот теперь вас даже и уговорить будет невозможно, потому что сложилась какая-то конкретика. И вы видите, вы люди рациональные, и вы практики в первую очередь, и вы видите, нет, вот это не сработает. Вот все то, что не сработает, что приносит вам вот эти самые триггеры, болевые точки – или какой-то недостаток, вот может быть вследствие ожидания, или вследствие веры, или вследствие, ну, как бы это ни звучало, но ведь вот есть она какая-то реальность, данность, которую мы должны увидеть. Мы от этого отталкиваемся, потому что тут себя перестроить, тут, может быть, для кого-то откуда приходят деньги, и работу придется перестраивать. Тут именно финансовая история, она для вас должна быть, ну, как другая страница жизни. Но, может быть, еще некоторые итоги вам приходится подводить. Но
Если я сказала уходит, пусть идет. А что придет взамен, мои дорогие? Шикарно вообще. Вот вы посмотрите, шестерка пентаклей, насколько полярно, да? Может быть, это вы долгое время, я такое допускаю, жили из нуля в рогожечку. Ну, значит, не бойтесь кому-то сказать красивое нет. Я не тяну, например, да? Или сказать я уже не могу. Я все обесточена или обесточен. У меня нет таких возможностей. Может быть, и какое-то время, но если у вас даже личное дело, может быть, свой бизнес, тоже пробуксовывало. Вы знаете, вот говорят, сэкономить 2 раза заработать. И вы вот эту можете истину рассматривать с какой-то другой стороны. Она даже кому-то может открыться. Может быть, правда, прежние траты, они вас сводили или ваши усилия к какому-то нулю. И не обязательно, кстати, что это будет именно финансовая история. Ну, пятерка пентаклей, конечно, больше о финансах, но ведь, давайте скажем, это наши ресурсы, это ваши знания, это ваша экспертность, потраченное время, потраченные силы. Это все, что куда-то вы вложили, а что вы получили. Вот этот самый, наверное, триггер, он для вас очень важен. У вас идет перезагрузка, мои дорогие. Ведь после 9 ноября Уран снова на несколько месяцев до конца почти апреля 26 года вернется в ваш знак зодиака для того, чтобы все расставить по местам. Это так работает. Все то, что он там натворил, наваял, да, будем говорить, за предыдущие 7 лет, это должно быть как-то подытожено. Но, видимо, перед этим окончательным итогом будьте внимательны, потому что вот эти месяцы Урана в Близнецах именно. Так вот, у вас уже где-то с самых последних дней апреля, после 27 апреля 26 года, Уран вернется окончательно в Близнецы. И это уже так вот 6 лет вперед. Ну, по сути дела, почти 7. И вот то, чем вы в эти месяцы занимаетесь до этого периода, скорее всего, вы в этом ключе и будете продолжать. Или вам те подсказки, которые приходят именно сейчас, их нельзя проигнорировать. Они так или иначе, мы их можем проигнорировать. Почему нет? Но они нам потом вернутся. И чтобы не было сожалений, нужно принимать решения на берегу. То есть сразу же, чтобы потом в путешествии ни о чем не жалеть. Но что приходит? Карта финансового успеха. Любая 6– это победа. И по этой карте нет закрытых дверей, у вас возможности. Но в чем я участвую, куда я прикладываю собственные ресурсы, вот это нужно как-то переосмыслить. И для кого-то из вас что уйдет? Вы знаете, больше сил будет. И нам показан человек, который сидит в учреждении здравоохранения, которое, ну, не самое дорогое, престижное. Обшарпанные какие-то стены, да, и скамеечка такая, небогатая, прям совсем скамеечка, как на улице, доска с какими-то объявлениями. Явно человек проработал всю жизнь, и одежда его в заплатках. Но он не получил то, что он заработал, может быть, или то, что ему причиталось. Это, знаете, внутренняя тоска, это внутреннее сожаление. Может быть, кто-то из вас, даже побудительный мотив, я вообще меняю себя, я меняю свой имидж, я меняю образ жизни. Вот такой может быть для вас период сентября. Потому что, опять же, что ж я наделал или наделала, вот сейчас я вынужден или вынуждена как-то действовать по-другому. Но для кого-то именно благодаря вот таким, может быть, сложным моментом вы начнете себя ценить больше. И опять же, сохранять собственные силы, приумножать, и тогда болезнь будет отступать. Более позитивные мысли в адрес самого себя, больше хвалить себя научитесь и меньше сожаления, да. Нужно думать не о том, что как мне выкрутиться, да, а о том, как мне жить хорошо. Вот как будто в другое русло нужно направить мысли, и тогда какие-то тонкие составляющие начнут свою невидимую работу. Все в нашей жизни взаимосвязано и начинается, как правило, с мыслей. Поэтому, ну, вот так не совсем простые карты вам выпали, но в итоге это ж того стоит. Но и еще и по шестерке пентаклей высшие силы как будто помогают. Или, может быть, помогает какой-то человек, иногда такое бывает. Но помните, я должна это сказать, особенно с учетом предыдущих карт. По шестерке пентаклей, если у вас есть какой-то сложный вопрос, то нам кто-то может прийти на помощь.
или дать дельный совет, именно дельный, как поступить, оформить какой-то документ или, ну, вот что-то такое, да, именно по делу, по существу. Или нас кто-то может выручить деньгами, такое тоже может быть. Но деньги взаймы не даем, деньги вообще с деньгами аккуратно, потому что шестерка пентаклей говорят, помни, рука дающего сегодня завтра станет рукой просящего. Личная жизнь. Может быть, у кого-то вопросы ревности, когда любыми путями хочется сохранять отношения. И пентакли, тем не менее, вообще это карта самоконтроля, когда мы все контролируем. И я так думаю, мои дорогие тельцы, для тех, кто в паре, кто в отношениях, может быть и есть что-то, что вам нужно обдумать. Но опять же, альтернативным вариантом, совсем не тем, как вы прежде это думали, посмотреть на вещи, как будто под другим углом все же стоит. Но без изменений все же эта карта. Скорее всего, не такой большой срок, 10 дней, тут кардинальных перемен не предвидится. Но если есть, опять же, какая-то тема вашей личной жизни, тут как будто ее нужно посмотреть или увидеть иначе, подойти опять же с другим подходом даже. Вот у нас девушка показана, обратите внимание, стоит и задумалась, как это мне попасть вот в эту дверь маленькую, да, может быть, очень хочется, да как вот если бы представить, да, я бы уменьшилась, и вот в эту дверку бы я вошла. А мы понимаем, что этого не произойдет. Ни дверь не вырастет, ни девушка не уменьшится. И если поставить вопрос по-другому, вот у вас по части личной жизни как-то по-другому, альтернативно, ну, если есть, опять же, у кого в парах сложности какие-то, или когда вы один или одна, одиночество затянулось, и вы все ждете, когда это кто-то войдет вот в эту маленькую дверь. Ну, давайте будем реалистами, кто ж туда войдет. Ну да, может быть, там куча даже выйдет из этой двери людей или каких-то существ, но они нам не нужны. И если мы посмотрим на карту, вопрос нужно ставить: а как мне попасть, да, вот за этот забор? Вот, понимаете, та же тема, но с каким-то другим подходом по личной жизни. Вы же сами, но в альтернативном каком-то варианте. Так вот, если бы она понимала, что мне нужно именно туда попасть, а не в дверь, она бы даже могла сначала заглянуть и разведать, что ж там происходит, чтобы уже потом наверняка взять и перемахнуть этот забор и минимизировать какие-то неожиданности. Вот переложите эту карту на свою жизнь. Финансы, тройка кубков. Ну, правда, карта праздника. Но не потратить, потому что это такая, знаете, вибрирующая карта. Зыбкая. Есть, будет, видимо, у вас какой-то соблазн. Или вас, может быть, со стороны, тем, кому вы помогали, тоже где-то в сентябре будут говорить, что, ну, вот мне нужно это, или, ну, нужно там, допустим, необходимо даже, может быть, какие-то траты, или, может быть, даже, ну, все таки это люди, да, это не есть какая-то тема конкретная, практичная. Это сами по себе эмоции. Так вот мы на волне этих эмоций можем где-то, и, ну, себе потом спасибо не сказать за лишние траты. Поэтому праздник будет, мои дорогие, на финансы, это точно. Что-то у вас словно выруливается в сторону оптимизма, но вам постоянно это нужно контролировать и держать руку на пульсе. Пятерка пентаклей вверху нам говорит, если ты только ослабишь, то все пойдет наперекосяк и сведется опять к пятерке пентаклей. Ваши достижения. Ну, смотрите, вы можете, шикарная вообще карта на договоренности, на дипломатию. Опять же, закрытых дверей нет. Здесь, кстати, тоже просто закрытые двери – это двери шкафа. И происходит примерка. Поэтому я и сказала, это что-то ненадежное, это что-то вибрирующее. Поэтому какой-то праздник или, ну, добрые вести по финансам у вас будут, мои дорогие тельцы. Но это, опять же, это нужно сохранять, потому что зыбко еще пока. Как будто нет твердой почвы. Но если все-таки на достижение, на работу, для кого-то из вас, может быть, это и связано с партнерскими отношениями. Но тут, опять же, ну, такой очень хороший взаимообмен должен быть. И я вот говорила по пятерке пентаклей, может быть, и было что-то обещано с учетом семерки. А вот это завтра, оно все никак не наступает. А у нас двое детей. Это карта искренности. И посмотрите, они обмениваются подарками.
То есть или энергообмен, он тоже должен быть. И не должно это быть игрой в одни ворота, мои дорогие тельцы. Но это очень добрая карта, может быть и по работе, по вашим достижениям, какое-то сотрудничество. Или, может быть, есть человек, который вас поддерживает, и продуктивное сотрудничество по бизнесу, по вашим, может быть, каким-то личным устремлениям. Есть человек, может быть, даже это ваш близкий в паре, если вы, и вас человек поддерживает, и это уже здорово, но это когда двое на одной волне, это даже карта верности. Поэтому, видимо, вы будете несколько причесывать свое окружение наверняка. Ладно, давайте знаки судьбы. Король мечей. У кого-то может проиграться необходимость оформления документов, составления договоров, контрактов может быть и по работе, пересмотр этих контрактов. У кого-то пересмотр может быть и брачных контрактов. Почему нет? Такое тоже бывает. У нас доктор изображен. И, кстати, это специалисты разного такого профиля. Люди, работающие с металлом, ну вот как, например, и врачи, да. Это высокие чиновники, это люди в погонах, это юристы, адвокаты. То есть вообще это те люди, которые призваны, поскольку у них профессия такая где-то узкая, да, специализация, или пусть даже чиновник, они действуют в рамках или в каком-то регламенте от и до. Ни дальше, ни ближе. То есть вот они могут, да, нам содействовать каким-то образом, и, может быть, вас ведет судьба с таким человеком, потому что вам нужно, вот, как я говорила, или какой-то документ, или, ну, для себя даже что-то прояснить. Походы к чиновникам у кого-то могут быть. Но карта говорит, ведь эта карта все-таки рационального мышления, холодной головы. Вот такой знак судьбы. Не замечтайся, говорит. Вот есть вопросы, телец, которые ты должен решать максимально рационально. Все, тут никакие ни уговоры, ни разговоры. Тут вообще нет эмоций, мои дорогие. Иногда, ну, может быть, как знак судьбы, человек, который рожден под знаком зодиака, стихии воздуха, близнецы, весы, водолей, или имеет там асцендент, ну, или находится в таких энергиях, он тоже сам по себе либо специалист, либо рационален. А кто-то, я говорила, о здоровье будет улучшаться. Тогда, может быть, слушайте доктора, или если вам не здоровится, может быть, какая-то хроника, да. Я не говорю, что вы болеете, но есть тема, когда вы должны уделить внимание и собственному здоровью хотя бы просто потому, чтобы хорошо отдыхать. Уставшие люди делают ошибки, и усталость, она ведь нас тоже изнутри разрушает. Поэтому вы можете озадачиться, что нет, мне сейчас нужно заниматься самим собой или самой собой. То есть это вот такой знак судьбы. Не можете вы себя обесточить. Но смотрите, у вас две шестерки, две победы. Победа, как и по финансам, намечается. И по шестерке мечей это может быть новое направление по вашей занятости. И если вы ищете работу, вы найдете работу. И причем рассматривайте не те варианты, которые вам привычны, знакомы. Рассматривайте только альтернативные. Где-то там вас ждет и успех. Поэтому аркану это у нас заслуженный успех. Он не упадет нам в руки буквально в течение 10 дней. Нет, это что-то вы будете упорно продолжать настойчиво. Но настойчивость и терпение тельцам точно не занимать, и этот успех придет позже. Вы можете определяться с направлением, мои дорогие. Чем вы будете заниматься долгий промежуток времени. Может быть, даже на годы, у кого-то даже на десятилетия. Но будьте готовы корректировать планы. Но у кого-то из вас поездка. Может быть, вы будете готовить документы по поездке. Вот такое тоже может быть, да, вот сочетание этих двух карт. Или вам придется неожиданно куда-то собраться, рассматривать какие-то варианты. Работа удаленно, работа на дому. Тут вот это все может проходить. Изучение каких-то новых технологий, в том числе вот цифровые, да, и у нас наука, ну, настолько быстро несется буквально и ушла вперед за пару лет прошедшая. Уж как оно сложится, наверное, дальше, так это семимильными шагами. Нужно идти в ногу со временем, об этом тоже говорит карта, и это как знак судьбы, и тебя там ждет успех. Но я бы сказала, Уран во втором доме гороскопа, все дробит у нас Уран. И для вас, наверное, особо, для всех знаков зодиака это важно. Но для вас важно, когда деньги приходят не из одного источника дохода. Подумайте над этим. Но две победы. Что же еще как знак судьбы?
Ну, вот не случайно, наверное, какая-то пауза ожидания, она должно быть закончена. Либо вы сами подведете демаркационную линию, и надоели вам какие-то фокусы. Вот посмотрите, у нас в этой карте сам себя человек поместил в куб. И нам говорят: ты там смотри, не замечтайся. Он показывает фокусы, а за ним посмотрите, насколько такой бездушно холодный человек наблюдает, или хладнокровный, но все-таки бездушный, больше хочется сказать. Слишком неприятное лицо у этого человека. А мы как будто пытаемся что-то доказать этому человеку, а все бесполезно. Вот о бесполезности какого-то ожидания. Или как демонстрация, да, демонстрация фокуса. Мы уже должны себе сказать: эй, давай всплывай, а то тебе не хватит воздуха. Эта игра уже перейдет в какую-то опасность. У вас может перейти какое-то, ну, ненужное ожидание совсем не в тот положительный момент, как вы надеетесь, пора что-то завершать. Или, может быть, у кого-то иногда это, как, знаете, зависимая ситуация или двойственные отношения. Имеется в виду, пора прояснять, на каком я небе, да, вот есть такая фраза. Или что в моей жизни происходит. Я куда трачу свои силы? Вот, да, вот куда тратит человек эти силы? Стоит ли оно того? В любой момент никто не придет на помощь. И в любой момент воздуха просто может не хватить. Это к вам, кстати, подсказка по части здоровья отчасти. Правильно рассчитай свои силы. Точно так же рассчитай правильные финансы. Это старший аркан. Но если это регламент, повторюсь, да, то тогда мы ждем ровное количество дней или какого-то времени, когда мы вынуждены подождать. Но жертвенности, самое главное, как знак судьбы, не должно быть. Или вот эти все уязвимости вы должны в первые 10 дней, ну вообще-то на весь сентябрь месяц, но может быть шаг за шагом, мои дорогие любимые тельцы, устранить. Вам жить будет яснее, радостнее, понятнее, а самое главное здоровее, наверное, потому что мы не потратим наши силы впустую. Перекладывайте на себя. Я благодарю за ваши волшебные комментарии. Я благодарю за то, что вы смотрите мои видео. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.